З урахуванням кількості скарг городян на якість питної води, Бердичівський міський голова Василь Мазур доручив задля детального вивчення питання залучити незалежних фахівців, котрі дали б висновки і рекомендації щодо схеми подальшого водозабезпечення та якості води, а також стосовно технології її підготовки. У ролі таких фахівців виступили директор Державного науково-дослідного і конструкторсько-технологічного інституту міського господарства Валерій Кравченко. Та Олександр Кравченко, начальник одного з підрозділів закладу. Їхній інститут брав безпосередню участь у розробці технології підготовки води для Бердичівської фільтрувальної близько 20 років тому, нагадав Валерій Кравченко. Ділився цей проєкт під так називаємо між собою Старий ДО. Тій БОС був на воду, вода ще в 10 2010 році він відменен і з'явився. Государственные санитарные правила и нормы. Держсанпин. Вода питьева. То, что было и то, что возросли требования, это, как говорят, две большие разницы. И почему, ну, во всяком случае, Держсанпин принят уже по нормам, которые по ряду показателей даже выше, чем нормы европейского сообщества. Но у нас всегда мы не можем выполнить то, что... А уже переходим к новым нормам. Поэтому станцию эту и в проекте принимали участие. И когда строилась, мы не скрываем, мы прямо только были на водозаборе. Посмотрели водозабор, хотя я не так давно и был, например. Мои специалисты были здесь. Мы поехали До того як зустрітися з вами, треба посмотрети, що є, що як і як оно робота. Фільтрувальна станція працює і дає на сьогодні те, що може дати, зазначив пан Кравченко. Відповідати новим державним санітарним правилам і нормам, зауважив, вона не може. Але те, що планувалося під старий гост, виконано. Вода йому відповідає за виключенням присмаку та запаху. При і запахи ми планували. Вместе с ними и в проекте во второй очереди есть там углевание, все, но до второй очереди даже не дошло, кое-как сдали первую очередь. Вот понимаете, вот ситуация такая, все время нет денег. Я хочу их всех призвать, чтобы мы наконец-то приняли какую-то бумагу, распространили ее по всей Украине, и поверьте мне, тех из депутатов, которые выступают, что тарифы надо снизить, это главные преступники. Это популисты чистой воды. Или он через месяц будет голосовать за повышение тарифов. А если у него ума не хватит голосовать за повышение, то он нанесет столько вреда, что другими не слышно будет. И каждый год почему-то люди ведутся. Почему вы не говорите о том, что у вас хлеб дорожает, колбаса дорожает, молоко дорожает? Там все понимают. Відповідну технологію, скоріш за все, треба буде допрацьовувати, припустили фахівці зі столиці, здійснивши попередній огляд об'єктам. І вже вирішили, з чого починатимуть. Мої спеціалісти приїдуть, візьмуть проби води. У мене є лабораторія, але ми отак так обсудили. І моє було предположение, що ми зробимо в республіканській санепідстанції. Тобто, вище органу по закону ні, який робить. Эти пробы мы отберем, передадим им, возьмем пробу в реке, возьмем пробу на выходе и где-то несколько точек по городу, особенно возьмем те Самые же проблемные, проблемы. скажем, одну возьмем хорошую и парочку проблемных, чтобы мы видели эту разницу и поняли, что это что касается качества. Параллельно мы обследуем еще раз частные сооружения. Почему? Потому что, ну, честно. Несколько лет мы вели переговоры, с нами вели переговоры, но все денег нет, нет, нет. Мы тоже приезжаем на глаз, смотрим. Мы должны сделать полные расчеты этих очистных сооружений, которые есть. Точно так же мы сейчас подняли бы вопрос об углевании. Воды дополнительно надо искать точки, где как вести. Почему? Потому что в готовые сооружения. Там, як ми присмотримо, може быть, навіть і не знайде в в Взагалі, ну, це, як кажуть, технологічні питання, і ми їх готові робити. У Бардичеві їх просили зробити усе необхідне максимально швидко, говорить директор інституту. Звісно, 2-3 дні це не займе, але по завершенні кожного етапу вони готові доповідати про виконання роботи. Я думаю, що ну, робота... Тяжело даже сказать, сколько продлится, как пойдет особенно вот эта подборка дополнительных и проверка дополнительных ступеней очистки, проверка очистных сооружений. Почему? Потому что, к сожалению, вот эти я говорю, игры вокруг тарифа, они к добру не приводят. Есть ну, вот, поверхностные воды, в двух словах, обязательно обрабатывают специальными реагентами так называемые коагулянты и флокулянты. Подобраны они все. Но вода настолько меняющееся существо, по бумагам все одинаково, а процессы идут. Вот прямой, ну, вот вода такая, вот она была, она, как, мы говорили, на этот сезон она встала не стоит ноги. Ну было такое. То есть Постараемся в ближайшие где-то дней 10 дать первые результаты. Почему? Потому что что бы мы хотели сделать? Ну, во-первых, определиться, что дает станция. Во-вторых, определиться, что нужно еще. В-третьих, мы должны разработать какие-то рекомендации. Почему? Потому что все это деньги, к сожалению. Вони не просто приїхали до Бердичева, аби зняти якісь показники та напругу у місті, стверджує пан Кравченков. В ідеалі городяни мають сміливо вживати воду з під краном, як в Європі. Ось тільки коштує вона там від 3 євро за кубометр. Тож вже можна рахувати скільки потягне якісна вода. Ну стояти на місці не можна, тому ми не бачимо другого путі, якщо ми не будемо йти вперед. И здесь я честно надеюсь на вас. Если вы нас поддержите, и город, и водоканал, будет результат. Контролируйте. Спрашивайте так, что вас трещали все, включая и науку. Ну давайте достигнем хоть какого-то результата. Вердычев у меня с молодых лет я его знаю. И все время здесь проблемы с опытом не было поверхностной. Потом это была какая-то такая пустышка. Сделали новую. С обезжелезиванием постоянно. Вот ваше обезжелезивание дает. Это ж вода крадет. А труба обычная стальная. А мы приехали, а поляки кричат нам, вы все трубы стальные выкиньте, их нельзя использовать. Используйте чугунные, а цена в четыре раза дороже. Но они идут на это, чтобы пить Для чого шукати фільтри далеко за кордоном, а не дати роботу своїм же землякам на прогресі? Серед іншого поцікавилися журналісти. Із прогресом не складається, зізнався Валерій Кравченко, і вже не вперше. Земляки виявляється, правлять за свою продукцію ціну на 28% дорожчу, аніж італійці. Лише ось в італійців фільтри мають куди надійнішу систему захисту. Зацікавилися представники ЗМІ і орієнтовною вартістю запропонованого проекту. По нашому опыту ми делали. Сколько населечивався? 60 тисяч населення 20 чим-то тисяч кубов виробництва. 50 миллионов, міль... ну у них повністю нуля. Станция 50 миллионов, грубо, это где-то, но ну, это не гривен, это евро, к сожалению, это евро. Поймите, что вода стоит очень дорого во всем мире. Да, ну тут мы должны как бы понять, если мы приняли стандарты на уровне европейских, цена не может отличаться от нее в 10 раз. Так не бывает просто. Вот. Ну, мы можем пойти путем Африки, которая не подает питьевую воду. Вот. Но и все прогрессивное, все-таки человечество действительно намного дешевле, чем покупать бутылочки с питьевой водой, намного дешевле набрать воду из крана. Вот. И Тогда, когда у вас исчезнет, например, статья ⁇ Затрат на бутылированную воду ⁇ уже вода будет и не так дорого казаться. Вот. Но сделать там, ну, за 2 евро ту, вода, ту воду, которая по 3 во всем мире еще можно, но за 50 евроцентов нельзя Это уже. Звісно, потрібно міняти труби, кажуть київські фахівці. Хто знає, що сталося з ними за 40-50 років. Якщо не міняти, то лишається лише констатувати ті чи інші факти. До речі, як доводить досвід, причиною поганої води може бути не лише стан труб, а й у рази менша за норму швидкість руху води у них. Щодо інвестора, то тут на вітчизняних товаришів розраховувати не доводиться, припустив Валерій Кравченко. Хіба що частково ним може виступити міська громада? А так, кредит. Така практика в усьому світі зауважив: спочатку інвестиція береться, потім віддається. Коли береться кредит, чим лучше взяли кредит. От вона програма. Ми її осуществили, тільки після цього починаємо віддавати. Уже люди видят, есть результат или нет. Вот, хотя, да, цены вырастают. Цена на воду вырастет, тариф будет выше. Естественно, потому что отдавать надо. Это ничего страшного. Мы считали, например, по черновцам мы считали, еще не началась вот эта каталась. Когда было 8. Аж цена возросла бы, 17 от миллионов тогда был первый разговор, потом сейчас стало 19, цена бы возросла аж на гривну 8 копеек за один куб. Вернусь еще раз к вашему вопросу именно про трубы. Тут есть два еще момента вот, в том, что вы спрашивали. А, Во-первых, смотрите, если в грязное ведро набирать чистую воду, ну, в первый момент оно будет грязное. Если вы наберете пять раз, чистую воду в грязное ведро, но в какой-то момент отмоется. То же самое будет с трубопроводами, если подавать воду высокого качества, вот. И вот да, то через какое-то время она все равно вымоется. Да, потребитель не сразу получит эту воду, но тем не менее по законам гидравлики она все равно восстановится. Это первый момент. И второй момент, а, так не бывает, что нужно переложить вообще все трубы. Даже очень редко нужно переложить там 20% труб. Как правило, речь идет о нескольких проблемных участках. На те, аби станция у Бердичеве дала воду гарантовано высокой якости, при дотримании всех умов, Потрібно 2-3 роки, припустили гості з Києва. А взагалі підкреслили, станція була конче потрібна містом. Адже свого часу підземні води опустилися до надкритичної межі, і поява споруди серед іншого стабілізувала їхній рівень. У Бердичеві було реалізовано класичну схему очистки, наголосив Валерій Кравченко. Так як роблять це в усьому світі, після будівництва можна проводити будь-які вдосконалення і нарощування, але має бути основа. И така основа у місті є.